Добрый день, меня зовут Наталья. На данный момент я проживаю в Нью-Йорке более полутора лет. И хотела бы поделиться с вами опытом переезда в эту страну, опытом получения визы SIR-1, этого соединения семьи. Первое, что хочу сказать, что виза состоит из трех этапов. Первый этап – это подача петиции и ее одобрение. Следующий этап – это подача документов в консульство. И третий этап – это медицинская комиссия. Каждый этап занимает определенное время. И прохождение, успешное прохождение первого этапа дает возможность переходить на второй этап, но не влияет полностью на результат собеседования, ну, полностью на визу. Начну с первого. Первое ⁇ это подача петиции. Подача петиции занимает для воссоединения семьи по законодательству от 6 до 8 месяцев. Мы решили, что это будет виза жены. Некоторые говорят, что виза невесты она занимает меньше срок, но те адвокаты, которые занимаются постоянно практикой, они говорят, что срок идет одинаковый, и если это виза жены, то больше шансов на ее положительное одобрение. Поэтому мы, мой супруг приехал в мою страну, я с Украины. Мы там расписались, и отсюда он уже подавал все документы. Значит, момент по даче петиции необходимо выбрать адвоката, который действительно практикует по петициям, которому вы доверяете и который ну, психически адекватен, потому что наша ошибка была в том, что муж выбрал адвоката, который раньше делал ему документы, документы на воссоединение, на документы для его семьи. Но прошли годы, мой муж проживает в Америке больше 30 лет. И этот человек, конечно, изменился, и Возрастные изменения они дали о себе знать, потому что он сделал кое-какие ошибки, и нам пришлось чуть больше времени ждать и добавлять документы. Поэтому первое выбор успешного профессионального адвоката, который поможет, он за